Приветствую всех на канале. Сегодня у нас на обзоре часы Orient, хронограф с будильником. Модель часов SG HFA E18CA. Корпус и браслет выполнен из титана. Также мы видим маркировки на ушках с этой стороны и вот с этой. Очень сложный механизм. Значит, здесь нижний циферблат будильник, левый циферблат секундная стрелка, которая идет постоянно, верхний отсчитывает минуты до 30 минут, и основная секундная стрелка, у нас хронограф, идет, как видите, плавно, как в механических часах. Но на самом деле часы кварцевые. Также мы видим надпись на циферблате Orient, хронограф 10 бар, водонепроницаемость. Сейчас мы все рассмотрим. Значит, имеются 3 кнопки и 2 головки. Ширина корпуса с заводной переводной головкой 42,5 мм, высота часов 10,5 мм. Также в часах имеется одинарный календарь. Показывает только числа. Вот как мы видим, прошла минута, и верхняя стрелка сдвинулась на одно деление. Чтобы сделать сброс, мы останавливаем кнопкой верхней правой и левой верхней. Мы нажимаем и сбрасывается. Все становится на нуле. Перевести стрелки. Первое положение мы переводим календарь. Вверх крутим головку. Второе положение мы переводим стрелки. Нижняя головка это у нас отвечает за будильник. Первое положение мы будильник включаем. Второе положение мы выставляем будильник, на который нужен выставить звуковой сигнал. И левая нижняя кнопка также отвечает за будильник. Мы выставляем непосредственно по минутам, когда должен произвести звуковой сигнал. Часы довольно-таки очень сложные. В других видео я буду рассказывать, как выставить будильник, как откалибровать стрелки. Итак, как я уже говорил ранее, корпус и браслет выполнен из титана. Часы очень легкие. Пряжка здесь сталь металлическая. Вот эта часть пряжки титан. Крышка у нас закручивается. Сейчас я открою и покажу механизм. Стекло здесь минеральное. На руке они смотрятся вот так. Отличный экземпляр. Так, сейчас мы откроем крышку и покажем механизм. И вот непосредственно механизм. Батарейка здесь стоит 926, также подходит 927. На механизме
Мы видим надпись. Japan Company Ltd. Без камней. И калибр механизма HF A20. На крышке пластина будильника с маркировками. Также под крышкой имеется уплотнительное кольцо. Очень интересный экземпляр часов. Всем спасибо за просмотр, хорошего настроения, смотрите другие видеообзоры. Всем пока, до новых встреч.